ненавистью относятся к тем людям, которые держат э, прапор Украины и очень негативно относятся к желтому и голубому. Фактически, что произошло? Это та же самая Курукшетра, Если понимаете, о чем речь, да? когда сошлись два лагеря, каждый считал себя духовно богатым, но каждый представлял свою эзотерику, свой клан, и те, те, те наши предки вышли на священную э, войну. То есть, э, агрессия одних... Э, Подавлялась агрессия другу. Так вот, э, те люди, которые не раскрыли в себе резонанс солнца, резонанс с пламенем, и если вы позитивно э, смотрите на эти, на эти цвета голубой и желтый, и у вас возникает симпатия, самонастройка на него, значит вы настроены с божественным огнем. Значит, вы настроены с солнцем. Без солнца не может быть жизни, правильно? Солнце дает сюда все частоты, весь спектр огня, и спектр огня впитывается природой. Так растут деревья, накапливаются. Э,